Здравствуйте, меня зовут Сахар, сразу к делу. Сегодня я покажу, как я делаю себе маникюр сама. Я не знала, что я хотела, поэтому пыталась найти вдохновение в Пинтересте. Изначально я хотела вот что-то типа такого, сделать какого-нибудь монстра, добавить полигеля, но потом я увидела это. И резко поменяла свою тематику. Что-то типа небольших зарисовок, небольших рисунков в тетрадке. Показать ногтями то, чем я постоянно занимаюсь. Это то, что у меня было до этого. На безымянных пальцах у меня были стразинки, они обе отлетели. Это были типа крылья бабочки. Обычно я не ношу черный цвет, даже на ногтях, но в этот раз было исключение. И мы сегодня будем это переделывать. Как вы можете заметить, у меня на разных руках разная длина ногтей. Это сделано специально для моего удобства. Я думаю, этим уже никого не удивить. Половина ногтей к этому времени уже отколупалась. Мизинцу очень плохо. Большому пальцу хуже всего. У него откололся край. Ноготь сломался. Изначально я думала, что я это исправлю полигелем, но в итоге я просто поменяла немного форму. С левой рукой происходит все гораздо хуже. На каждом пальце уже нет дизайна. Френч, который я делала на указательном, тоже исчез. Большой палец пострадал больше всего. На нем нет ни топа, ни дизайна, ни френча, ничего. Поэтому мы будем это сегодня все исправлять и переделывать. Начнем мы, естественно, с наброска дизайна. Я нарисовала несколько рисуночков, как я изначально хотела, и как я сделала в итоге потом. Тут я вдохновлялась Франкенштейном, хотела показать, будто из кожи вылезают кости. Даже вставила туда осьминога, хотела полигелем сделать ему глаз. Большинство дизайнов, которые вы здесь видите, я в итоге все-таки сделала. К этому дизайну я не проработала 2 ногтя. Здесь все гораздо запутаннее. Этот завиток в итоге остался. Естественно, они поменяются местами с безымянным. Тут у меня будет человечек на тетрадке, линеечка. Большой и указательный тоже никак не могут определиться, где кто будет стоять. Я думала, что в итоге указательный я поменяю, поэтому поставила вопросительные значки. В итоге он остался. На левой руке у меня будет такая же тетрадка, но с другим рисунком. Косточка, которую вы видели на предыдущем скетче. Это мой уголок, в котором я делаю себе маникюр. Здесь, естественно, срач. Я смотрела Унесанес. Тут у меня находятся все лаки, лампа, которую мне подарили. И я же говорила, что я хотела донарастить себе свой ноготь. В итоге мне это не понадобилось. Это фреза, которую мне подарили. Она грязная, поэтому пришлось ее прочищать. Я знаю, что, оказывается, можно покупать какие-то средства, чтобы снимать слой гель-лака. Как ацетоном снимаются обычный лак. Мне гораздо проще и быстрее снять это все фрезой. На левой руке у меня ногти абсолютно разной длины, и мне нравится, когда они выглядят глупо, поэтому я очень долго ходила с ногтями разной длины. Чтобы вы понимали, на указательном пальце у меня ноготь длиннее, чем на среднем. Я очень аккуратно стараюсь спиливать себе дизайны, и если есть возможность не допиливать его, то лучше я так действительно и сделаю. У меня очень быстро ломаются ногти, поэтому обычно я делаю себе наращивание полигелем. Однако сейчас я пью масло, мои ногти стали крепче, и я решила походить пока так. С левой руки я наконец-то все спилила, поэтому переходим к правой руке. Это будет просто ад, она самая неудобная. А моя фреза крутится только в одну сторону. Наконец-то пришло время выравнивать длину ногтя указательного пальца. И все, теперь у меня ногти нормальной длины. Все косяки я отпиливаю и перехожу к чистке своей кутикулы. Пилочкой я исправила форму как могла. Кутикулу отодвигала и срезала кусачками. В этот раз у меня все получилось сделать без ранений. Надо же. Вот здорово. Спасибо. Я все покрываю 2 слоями базы. Даже тут я использую свой любимый скотч, чтобы ничего не заляпать. На этот скотч я буду капать тот лак, которым я буду пользоваться. Я решила сделать себе ограничение палитры. Обычно в тетрадях голубые горизонтальные полоски и розовые горизонтальные. Но я решила сделать горизонтальную оранжевой, потому что я очень редко использую этот цвет. Лак, который я вам показала, немножко прозрачный, поэтому мне пришлось наносить это в 2 слоя. Поверьте мне, я знаю, что тяжело рисовать ровные линии, но если вы захотите повторить дизайн таких ногтей, то, пожалуйста, сделайте это. Это выглядит невероятно мило. Может быть, вам даже разрешать сделать такое в школу? Почему я вообще не делаю себе маникюр у мастера? Я ходила туда несколько раз, но в итоге
итоге все заканчивалось плачевно. За дизайн они берут огромные деньги, которые я могу сделать и сама гораздо-гораздо лучше. Во-вторых, я постоянно ухожу от них с кровавыми пальцами. Видите ли, потому что у меня очень близко расположены кровяные сосуды. И мне вообще нельзя, по идее, делать маникюр. Ну ладно, пошла нафиг. Во время того, как я это все рисовала, я была так довольна собой. Я постоянно издавала какие-то звуки. Посчитайте, сколько раз я сказала «вау» за все время. Вау. Вау. На самом деле, действительно, вау, я наслаждалась каждой секундой, пока рисовала этот ноготь. Обычно на тетрадках рисуют пенисы или пишут что-то типа лох, но классикой всегда останется стикмен. Блин, пожалуйста, делайте такие дизайны, они невероятно веселые. В итоге мне показалось, что одного человечка мало, я захотела сделать ему корону. Ну, допустим. Просто чуть-чуть. О, вау. Мизинец самый обделенный палец, поэтому на нем будет всего лишь небольшая линеечка. Оранжевый светится в ультрафиолете, кстати. И дизайн на этом ногте, кстати, удался быстрее, чем предыдущий. Несколько прямых линий, и это уже круто. О, вау. Вау, круто. Осталось только написать маленькие циферки. Если вам сложно это сделать кисточку с лаком, то возьмите перманентный тонкий маркер. Блин, только не Z. Я все исправила. На этом ногте будут типа лоскутки кожи или ткани, поэтому я делаю себе такие геометрические пятна. Указательный палец мой самый любимый. Чтобы добавить глубины, я замешала зеленый с небольшим количеством черного и сделала вот такие небольшие пятна, в которых будут виднеться кости. А затем вы просто все это обводите черным. После того, как я все это сделала, я покрыла все свои ногти сначала обычным топом, а затем матовым. Мне кажется, это получилось лучше, чем с глянцевым. Бумага же в итоге у нас матовая. Проклятая левая рука. Ровные линии на ней сделать просто невозможно. Она всегда заляпанная, всегда грязная. Я всегда попадаю себе на кожу. Однако это все очень быстро смывается, как только ты первый раз помоешь посуду. Я не хотела рисовать еще одного человечка, поэтому нарисовала что-то всем знакомое. Это глазик. И добавила ему реснички, чтобы хоть как-то заполнить лишнее пространство. Помните, я говорила, что я специально пометила буквой М то, что я хотела сделать на мизинце? Вот в итоге я это сделала на среднем пальце. У меня очень сильно тряслись руки, поэтому я, не стесняясь, начала рисовать себе прям на пальцах, прям по коже. Когда я показывала дизайн своего среднего ногтя, все меня спрашивали, а что это такое? Один вообще сказал, что это свечка, и с тех пор я вижу только ее. Как же, наверное, здорово быть амбидекстером. Если вы думаете, что рисовать прямые линии сложно, то вспомните, что я еще хотела сделать спираль на одном из ногтей, и вот это действительно тяжело. Делать не просто прямые линии, но и пытаться их закруглять. К тому моменту я никак не могла придумать, что же я хочу сделать на мизинце, поэтому просто от балды нарисовала какие-то полоски, чтобы типа там что-то есть. Если честно, я даже сейчас не знаю, что бы я нарисовала на том мизинце. Несмотря на все эти мучения и наслаждения, несмотря на то, сколько времени я на это потратила, какую боль мне это все принесло, у меня получился вот такой результат. Это невероятно мило. Я хочу вернуться в школу просто ради того, чтобы показать всем какой-то офигенный дизайн. Естественно, на правой руке у меня есть небольшие затеки, точнее, места, на которые я просто попала краской. Это даже не под кутикулу затеки. И да, естественно, левая рука выглядит гораздо лучше, чем правая. Подскажите, что бы лучше было нарисовать на мизинце правой руки, кроме линейки, потому что я не хотела себе несколько линеек рисовать. Для меня важно, чтобы каждый ноготь был разным. Вот так я делаю сама себе ногти. Обычно они у меня держатся до последнего. Какой дизайн я сделаю себе в следующий раз? Это мы узнаем потом. Вот.